Ваша основная задача – возвышать сознание людей, планеты Земля. Элохим Мир. 23 декабря 2012 года. Я есмь Элохим Мир, пришедший к вам, ныне живущим на планете Земля, с великим поклоном за то, что вы нашли в себе силы и мужество сойти в воплощение в это переходное время. Многие из нас с надеждой и трепетом устремляют свои взоры на тех из вас, кто не забыл о своем служении и о той клятве, которую вы дали перед воплощением. Ваша основная задача – возвышать сознание людей планеты Земля. И эта задача сейчас становится самой главной. Потому что от того, насколько удастся выполнить эту задачу, зависит будущее. Меньше всего я желал бы, чтобы вы испытывали страх перед будущим. В любом случае, вознесенные сонмы остаются с вами и готовы в трудную минуту протянуть руку помощи. Также и я пришел сегодня, чтобы провести энергии мира в ваш мир. Мои мощные энергии сегодня ночью пробили свинцовый панцирь непонимания, ненависти и вражды, который плотным кольцом окружил планету. Мои энергии возродили в душах многих из вас стремление к миру и покою. Каждый, кто в это время сможет удерживать внутри себя баланс энергий, хранить состояние внутреннего покоя и гармонии, явится гарантом устойчивого развития для всего человечества. Поэтому не переставайте думать о мире, излучать во внешний мир гармонию и проводить мои энергии мира в ваш мир. Сейчас я желал бы остановиться на том, как каждый из вас может и способен балансировать ситуацию на планете Земля. Не скрою, что бывают моменты, когда баланс удается удержать с трудом. И иногда один человек, который, находясь в самой гуще жизни и в неблагостных окружающих его обстоятельствах, путем неимоверных усилий все же сохраняет внутренний баланс и посылает миру любовь из своего сердца, способен предотвратить начало очередной войны или социального взрыва. Так было много раз на протяжении этого года. Каждый раз, когда противоположные силы раскачивали лодку, и казалось неизбежно новая война
и новое кровопролитие, находился человек, который своим внутренним состоянием, с помощью своих внутренних достижений и искренней молитвы утихомиривал негативную стихию. Удержание баланса становится проще, если человечество в целом находится на более возвышенном уровне своего сознания. Уровень сознания – это то, что определяет внешние обстоятельства и руководит проявлением внешних сил и складывает обстоятельства в физическом мире. Поэтому каждый раз, перед тем, как вкладывать свои энергии в любую деятельность по разбалансировке стихий, остановитесь на минуту и задумайтесь. Вы или будете направлять вашу божественную энергию на разрушение, на негатив, на разбалансировку, или вы предпочтете хранить внутреннюю гармонию и покой. Миром иногда овладевают некачественные энергии, и слепой поток стихии несет многие жизнепотоки по некачественному пути. Все войны прошлого XX века и многие события уже современной истории явились примером того, как одна некачественная мысль овладевает сознанием определенной критической массы населения какой-то страны. И потом люди уже не являются более хозяевами ситуации, а попадают в заложники некачественных энергий. Миллионы человеческих жертв являются следствием одной некачественной мысли, которая зародилась в чьем-то сознании. Но точно так же и одна благостная мысль, если она завладевает сознанием масс, способна изменить ход истории и направить человечество по более легкому пути. Вознесенные сонмы готовят на тонком плане образцы светлого будущего. И эти образцы готовы к осаждению и ищут те души, которые способны провести эти образцы в жизнь. Но для того, чтобы вы вступили в созвучие с нашими вибрациями и стали способны проводить в мир светлые энергии, вы должны быть сонастроены с высшими мирами. Однако иллюзорные силы в предсмертном бешенстве стремятся захватить и увести с пути души с помощью неверных образцов и проявлений. Вы должны хорошо осознавать, что в вашем мире действуют силы добра и силы зла. И вы сами выбираете, на чьей стороне вам выступить. Вам следует осознанно квалифицировать любое проявление вашего мира. Какие силы стоят за этим проявлением? Поддерживая своими мыслями, эмоциями, действиями неверные,
небожественные образцы. Вы переходите в оппозицию эволюционному пути развития. Вы поддерживаете иллюзорные силы. Вы скатываетесь в своем сознании на более низкий уровень. И наоборот, когда вы позволяете божественным проявлениям действовать через вас, когда вы возвышаете свое сознание и сознание окружающих вас людей, то вы движетесь в верном направлении и удерживаете баланс за многих и многих воплощенных индивидуумов. Я должен вам сказать, что каждый такой генератор добра и света способен нейтрализовать целые полчища сил смерти и ада. И я всем своим сердцем желаю вам всегда выступать только на стороне светлых сил. И мы вместе предотвратим любые войны, любую агрессию, любую ненависть и неприязнь. Поверьте мне, только ваш уровень сознания не дает возможности взойти на следующий эволюционный уровень. И вы сами ответственны за то, куда вы направляете вашу энергию. Всегда, в 100% случаев, только вы сами ответственны за расходование той энергии, которая постоянно течет через ваше существо, через ваши тонкие тела и ваши чакры. Только вы сами несете ответственность за расходование вашей божественной энергии. И нет ни одного человека или существа во Вселенной, которые бы вместо вас делали ваши выборы. У вас всегда есть возможность остановиться и задуматься, действуете ли вы в соответствии с Богом или вы действуете против Бога. Я очень хорошо понимаю, что в сложившихся в вашем мире обстоятельствах иногда очень трудно сделать выбор и оценить ситуацию. Поэтому чаще призывайте в вашу жизнь Бога и вознесенные сонмы. Просите у них божественного наставления и божественного руководства, и вы получите их всегда. Я был с вами этим днем. Я есмь Элохим мир.